Всем привет! Продолжаем рубрику по ремонту рулевой колонки. Автомобиль у нас FG Cruiser. Разобрали колонку рулевую. Был стук в вот этой части, где установлена пластиковая крестовина. Вот это. Здесь уже одни умельцы делали. Я по новой, получается, проварил аргоном. Зашлифовал, заточил. Сейчас будем собирать. Еще на очереди. У нас на очереди еще 150-й прадик. Сейчас тоже покажем. Тоже с такой же болячкой. Так, вот он у нас заряженный. Красавец. Так вот, все разобрали. Вот Рифаня уже снял внутреннюю колонку. Поприветствуй всех. Доброе утро. Чуть не раздавил. Так, все тоже разбирается. Сегодня день со стуками. У всех все стучит. Кто-то там ранее писал в комментариях, какая колонка на 150-ке. Сейчас покажу, какая она. Так, вот такая получается у нас колоночка. Здесь, получается, стучать начинает вот в этом месте, в области подшипника. Сейчас даже можем услышать. Сейчас покажу, как вообще это все проще сделать. Как избавиться от стука в колонке рулевой. Очень просто и недорого. По поводу сплава алюминия на пайку 53-56. Жесткий пруток идет алюминиевый. Тем самым он будет более износостойкий. Так, получается, все я подточил, подшлифовал, загладил, сделал плотно. Все можно собирать теперь, смазывать. Все в обратной последовательности все собираем. Сначала, получается, пружина идет. Ставится пружина, она давит на подшипник, и ставится шайба. Ее подвыпрямили, была кривая. Так, и уже валик с подшипником. Так, все. Смазали. Кстати, вот этот верхний подшипник чуть смажь. Смазку используем тойотовскую. Теперь нужно сдавить, чтобы установить стопор в эту область. Самый гемор сдавливать. Так, все собрали на место. Все плотно ходит. Все. Сейчас будем собирать уже все на место. Так, все уже собрали. Все отлично работает. Все крутится. Так. Замок работает.
Все, будем ставить на место. Все отлично. Так, следующее у нас на очереди механизм подрулевой с 150-го прадика. Стук из-под руля выходил. Как всегда, вот этот алюминиевый валик изнашивается на посадке подшипника. В общем, мелочь, но неприятная. Мелочь, в принципе, легко будет сделать. Сейчас покажу, что нужно будет сделать. Так, для начала выкручиваем вот эти болтики под шестигранник. Получается, здесь их 4 штуки. Так, ну для начала вот эти переключатели отсоединим, чтобы не сломать их. Так, чтобы аккуратно снять, необходимо вот этот хомут сжать. Сжать хомут, и вот здесь есть вот такой язычок. Вот он. Под язычок просовываем шило и тем самым отгибаем, и выходит оно вот с этого места посадочного. Аккуратно. Так. Так, дальше. Перевернули. Откручиваем вот этот болтик под шестигранник, вот этот. Вот здесь. И вот здесь. Все, теперь вытаскиваем все это вместе полностью. Теперь, когда с основного вала, получается, вытащили, теперь сильно слышно стало, как люфтит подшипник на своем посадочном месте. Вот этот стук передается полностью на руль. Конечно же, еще будет немного люфт на шлицевой части, там, где он регулируется, получается. Сейчас покажу тоже, как здесь поджать. Тоже ничего такого особого нет. Сейчас нужно будет достать стопор, отсоединить здесь стопор и с гнезда. В общем, система аналогичная, как на 200-ке мы делали ранее. Там можете в видеоролики перейти в наши, да посмотреть. Так, разобрали. Вот на этом месте, на посадочном, где стоит подшипник, там происходит люфт, подстукивание. Сейчас что нужно сделать? Нужно будет накатать вот это место, чуть-чуть приподнять,
дать ей шубы, чтобы подшипник плотно запрессовался. Подшипник будем использовать свой, родной, оригинальный. Он не изнашивается, не люфтит. Принцип такой же, как и на 200-ке делали. Вот так, получается, накатали. Все. Теперь нужно будет запрессовать подшипник и ставить все на место. Так, затем покажу, как здесь поджать шлицевую. Так, запрессовали подшипник. Все плотно, отлично. Все, это будет надежно, очень хорошо держаться. Теперь поджимать здесь. Снимаем. Так, когда вот эту скобу сняли, нужно будет ее поджать и усадить уже на место. Все, больше ничего такого не нужно делать. И все будет плотно, без люфтов. Вот так, получается, поджали. Все, теперь строго по метке, как помечено по заводу. Черная полоса на черную полоску. В принципе, если перепутаете, ничего такого не будет. Одевается плотно. Все. Вот теперь все будет у нас здесь плотно. Дальше обтираем старую смазку и наносим свежую. И собираем все в обратной последовательности. Так, нанесли смазку. И сюда тоже. Смазка тойотовская. Так, сейчас нужно будет установить вал с подшипником в корпус. Так, теперь, когда стопор все установил, все крутится отлично, без люфтов. Вообще люфта никакого нету. Плотно. Мощно. Нужно будет усадить уже все. Соединить их друг с другом. Вот и все собрали. Все четко крутится, без люфтов. Классно. Будет работать четко. В общем, когда поставим уже на место, покажу вам, засниму, как будет работать. Но будет работать шикарно. В общем, немножко еще посмотрите видео. В конце сейчас покажу, как все это будет работать. Ну, работать будет отлично. Так, на FG Cruiser мы уже все установили. Все проверяем. Лифаня последние штрихи проверяет. Все отлично. Никакого стука. Все четко работает. Сейчас будем ставить на прадик. В общем,
Если у вас есть подстукивание, как я показывал на валике, то всему виной это вот это место. Она будет конкретно тарахтеть по гравийской дороге, когда будете передвигаться, будет конкретно тарахтеть из-за вот этой мелочи. Эту мелочь сразу можете устранить вот таким вот моментом. Тысяч на 60 вам хватит. 60 тысяч километров будет ездить она. Люфт появится в дальнейшем на шлицевой части. В том месте, вот где мы поджимали, получается, скобу, может только появиться в том месте люфт. А где усаживали подшипник уже плотно, там не наблюдалось люфтов. На тех автомобилях, на которых мы уже ремонтировали, они проехали 60-50 тысяч. При повторном вскрытии люфтов в области подшипника не наблюдалось. В общем, здесь самое, что немножко повозиться, это нужно будет с проводкой. Кто проводку хорошо знает, тут разберется. Подписывайтесь на наш канал. И под видос не забудьте поставить лайк по-братски. Все собрали. Запускаем. Тут четко все работает. Все отлично. Все, ребята, всем спасибо за просмотр. Всем удачи.